Дорогие друзья, представляем вашему вниманию очередную нашу шедевральную печь, хотя это не печь, скажем так, а больше классический камин, угловой, с такой двухэтажной трубой, которую просто пока смотришь вверх, уже вечером стоит, пока голову поднимаешь. Она очень высокая, за счет этого тяга, конечно, тоже огромная. Дверь чугунная оборудована вот таким притоком, который не дает задымиться стеклу, собственно говоря. Держится на нержавеющем портале. Топка выложена, футирована огнеупорным кирпичом, в связи с чем это прослужит, ну, лет 100, наверное, я думаю. Потом помыть и еще раз 100 лет. Потом еще раз помыть и еще раз 100 лет. В общем, вот такая история. Что хотел сказать по этому поводу. Обратите внимание, во-первых, на качество швов. То есть это просто как с завода вышло. Идеально все выполнено. Здесь мы устанавливаем гарантийную табличку, где пишем телефон, по которому можно позвонить, если вдруг заказчик забудет, мастера, который делает, и день сдачи объекта. Для того, чтобы было всегда понятно, через 10 лет можно было вспомнить уже, когда пьешь какие-нибудь вкусные напитки около огня открытого. И вспомнишь, а когда же ее делали? Вот тогда, тогда-то. Главное, на что хочу обратить внимание, это на то, что всегда заказывайте к специалистам, обращайтесь. Потому что даже если вы найдете подешевле, это все равно будут большие деньги. И очень жалко, когда эти деньги нужно будет потом опять разобрать, заплатить за это. И опять обратиться уже к специалистам. Так, растопка. Сейчас тут может быть и обратная тяга сейчас. Дом-то холоднее, чем на улице. Имейте в виду, кстати, когда дом холоднее, чем на улице, труба может работать в обратную сторону. Так, мы маленько сразу прикроем. Ну что, волнуешься? Очень. Что-то маленько вспотел даже. Да, да. Ну вот, буквально через минуточку огонь у нас завелся. Даже немножко слышно, как подтягивает воздух. Ух, жара. А кто мне нацарапал фамилию? Фамилию сейчас будем царапать. Я уже забыл, как у тебя фамилия. Я уже помню, что у нас Шаров да Шаров. Все Шаров да Шаров. Ну как? Нравится? Нравится? Класс. Ну, не, работает. Тяга нормальная тут, потому что Ну что? труба высокая, коленов нет. Тянет будет здоров. Ну, сейчас посмотрим, может она... Ну-ка, прикрываем. Нормально. Не, да. Ну да, папуль. Так, ну что же, ответственный момент. Будем проверять, дымит ли она при открытой двери. Ух. Да, открывать все время нужно аккуратненько, чтобы за собой не тянуть пламя огня. Ну, собственно говоря, тяга бомбезная. Ни о каком поддымлении здесь речи быть не может. Так, перекрыл. Ага. Ну что, Александр, поздравляю. Классная работа. Получилось. Классная работа, молодец. Молодец. Завершение трубы вот такое, тоже с расширением. Гарантийная табличка. Работает все шикарно.
Ставьте лайки, подписывайтесь. Доброго всем здоровья.